Я хочу вам показать вот такой красивый лес сосновый в Ленинградской области и место, где растет исландский мох, о котором я вам рассказывала ранее. Кто смотрел, тот помнит, что самое лучшее средство от кашля – это исландский мох, который вы можете сами собрать в средней полосе, в светлых лесах и барах. Вот посмотрите. Вот я нашла местечко, где его много. Вот это исландский мох. Вот, смотрите, как он выглядит в лесу. Вот так вот он растет. Вот, видите? Вот, его можно вот так вот оторвать и увидеть, что это именно он.